Привет, друзья! Приветствуем вас на канале Elmob. Сегодня мы снимаем для вас историю о черной красавице Tesla Model 3 Performance. И она совсем и далеко не обычная машина. Сейчас вы узнаете почему. Это первая полноприводная машина, которую мы купили, и она оказалась сюрпризом. Покупалась эта машина как версия Long Range, но, как оказалось по факту, когда она приехала, обнаружился очень интересный факт. Она оказалась версией Performance. У нее не было никаких отличительных характеристик, которые говорили бы нам о том, что это самая топовая модификация. Как видите, у нее стоят обычные диски, точно такие же, как в базовой версии, у нее нет красных суппортов и у нее нет карбонового спойлера. Но мы были просто в восторге, когда мы сели за руль этой машины, посмотрели на ее экран и увидели красную полоску, которая подчеркивала надпись Dual Motor. У этой красавицы не было половины ее прекрасной мордочки. Пострадал бампер, не было правого переднего колеса и всей правой передней подвески. Как назло, треснула рулевая рейка, и вообще машина в целом выглядела достаточно страшно. Я рад вас познакомить с одной из первых Model 3, которая сделала компания Elmob. Когда мы эту машину купили, мы не знали, где мы будем брать запчасти и что мы с ней будем делать. По этой машине очень дорого обошлись запчасти, только бампер на тот момент мы покупали за $1600. Рулевая рейка в сборе менялась, потому что отдельно она не продается. То есть пришлось купить новую рулевую рейку. Поставили камеры. И сегодня я на этой машине на автопилоте приехал сюда, на гоночный трек «Чайка», для того, чтобы... Я не понимаю громкие машины, которые создают много звука, но при этом не едут. Мне намного больше нравится Tesla. Она бесшумная, но она валит так, что все открывают рот. Да твою мать, ну почему у него машина? И он просто раньше нажал. А мы до сотни уже разогнались, я не успел понять. Наши ребята хорошенько поколдовали над этой машиной, и теперь она просто в идеальном состоянии. Смотрите. Ну как вообще впечатление машина? Держится неплохо, в принципе. Можно ехать. Держится неплохо. Ух, блядь. Интересно, он вообще нас снимает там на коптере или нет? Это пахнет нашей резиной уже? Друзья, воняет резиной. Тормозами воняет. Прилично. Тормозами, да? Да. Ехать она может, но судя по тому, что я вижу, тогда жестче подвеску надо сделать. Чуть-чуть тормоза доработать. Ну что, ваши ощущения неплохие, на самом деле. Потенциал у машины гигантский. Если с ней поработать как со спортивным болидом, считаю, будет вполне достойный результат, можно добыть без проблем. Вот, очень понравилось в рулежке, очень отзывчиво, очень классно прогнозируется, но очень валкая подвеска, мягкая. Ну и тормоза мы все-таки нагрели. Причем нагрели прилично, и запах был, он до сих пор дым идет. В общем, друзья, вы видите, идет дым из тормозов. Колодки мы нагрели очень сильно. Друзья, теперь появился очкарик в кадре, и он расскажет о том, что делали с машиной. Итак, эта машина, как Марина сказала, это офигенный перформанс 2018 года. Это одна из тех редких машин, которые Илон Маск, можно сказать, делал в шалаше, когда они налаживали производство Model 3. Маск выпускал эти машины определенные несколько месяцев в ангаре. Не на заводе они делали, а в ангаре. И вот это одна из тех редких машин, которая перформанс, которую делали в ангаре. То есть у нее диски не стоят, у нее батарея мощная, моторы мощные, а колодки и тормоза, я так понимаю... Что она там за 2,8 или за 3 на сотки разгоняется. В общем, машина по фотографиям выглядела достаточно страшно, и мы сами, когда ее покупали, закладывали большую стоимость ремонта. Эта большая стоимость ремонта оправдалась, когда она пришла. Итак, давайте посмотрим, какие запчасти по этому автомобилю мы брали. Нижняя губа переднего бампера, направляющего переднего бампера левая, крепеж правой противотуманки, крепеж парктроника правой резинки парктроник. 1 hour later. Уплотнитель двери водителя хромовый, колпаки на колеса, заборник воздуха в бампер, диффузор, гайка на руле. Левой наконечник правый, гайка на верхний рычаг шаровый, болты на ступицу, верхний рычаг в сборе с шаровой, полуось правая передняя, стойка стабилизатора, подкапотный пластик центральный, крепеж радара, туманки, коврик багажника переднего,
Коврик багажника переднего? А, коврик, да. В Тесле же есть передний багажник, я забыл. Рулевая рейка в сборе, фара, бампер в сборе, лобовое стекло, меняли лобовое стекло, колесо в сборе. Потом, какие работы делались по этому автомобилю? Итак, замена перпатрона АКБ, сборка крышки багажника. А что с крышкой багажника делать? А, мы ее переставляли на белую для того, чтобы выставить на этой белой был бит весь багажник и снимали с черной багажник для того, чтобы на белой выставить правильно зазоры. Вот оно. Итак, сборка крышки багажника, замена лобового стекла, замена рулевой рейки, установка верхнего рычага, установка двух нижних рычагов, установка полуоси передней правой, установка поворотного кулака передней правой, сборка и установка переднего бампера, установка переднего правого крыла, восстановление фары правой, пайка уха крепления. Потом рихтовка. По этой машине рихтовался правый порог, дверь передняя правая, усилитель бампера, крепеж крыла передний правый. Также делалась покраска всех этих элементов. Был заменен перпатрон, восстановили полностью все подушки. В этой машине стреляла полностью вся безопасность. Конечно же, чистили блок СРС, полностью убрали с него все ошибки. Ну и диагностика ходовой, развал схождения был сделано, химчистка, мойка, все эти дела. Вот такое количество работ у нас было произведено с этой машиной. Реально мы ее восстанавливали долго, больше 3 месяцев, потому что это была первая машина полноприводная. И на тот момент были большие проблемы с запчастями, это было полгода назад. Очень дорого нам обошелся ремонт, очень долго мы мучились с батареей. На самом деле ремонт обошелся более чем в 15 тысяч долларов, но это опыт. Сейчас машина, как вы видите, в идеальном состоянии, и она готова быть отданной клиенту. Что еще круто, когда мы ее привезли в Украину, у нее было 900 километров пробега. То есть машина абсолютно нулячая, новая, можно сказать. Сейчас мы уже на тест-драйвах, плюс вот сейчас мы сняли для вас видео на треке. Видите, 1178 километров пробега. И самый приятный бонус — это то, что Dual Motor подчеркнут красным. Это говорит о том, что машина перформанс. То, что она разгоняется за 3,4 секунды до сотни, и это самая топовая версия Model 3, которая едет на уровне с Ferrari и с другими суперкарами. Самый приятный бонус в этом оказался это цена машины, которую мы купили за 21 тысячу долларов. Друзья, важный момент, который хочется вам донести. Мы сами переживали и были некоторые страхи по поводу того, как получится восстановить эту машину. Тем не менее, наша команда справилась, я очень доволен результатом. Конечно же, были определенные факапы, сложности, но самое главное, что результата мы достигли. Машина восстановлена в идеальное состояние нового автомобиля. Сейчас на нее придет последняя прошивка, и она будет вообще конфеткой. Мы это видео специально снимаем для вас, чтобы вы видели по состоянию машин, какие они есть до ремонта на фотографиях с аукциона в Америке, и какие машины после ремонта, когда они восстановлены компанией Elmob. Это машины в состоянии новых автомобилей в идеальном состоянии. Блин, ребята, это очень круто, что у нас есть такая потрясающая возможность привозить самые технологичные и инновационные автомобили в Украину и делать их доступными для вас. Итак, если вы хотите купить себе электромобиль Model 3, обращайтесь в компанию Elmob, звоните к нам, наши ребята вас проконсультируют, помогут вам выбрать машину, чтобы вы стали счастливым обладателем этого самого инновационного электромобиля в мире на сегодняшний день.